И прям вот так рубить будем. Давай. А потом вот так копать будем. Давай копай. И под замерзшую землю. Замерзшую землю им вскопаешь. Как походная лопата. Червей копать можно ездить. И так можно. Если сильно вмерзлая, можно вот так. И потом как лопаткой аккуратно и десантировал. Дровичек наложил. И все, и вот тебе хата. Костер готов. А аккуратный котелочек вот так ставишь и кайфуешь.